Шарпей — это маленькая свинюшка, которая то храпит, журчит, да, да, и ведет себя, да. Вон еще один лежит, но правда тихо, никак дождаться не может, когда я спать пойду, да. А этому все равно, дрыхнет. Так что прежде чем завести себе шарпея, вы должны знать, что это самая шумная собака, да? Никакие французские бульдоги с ней не сравнятся, да, маленький мой.